Добрый день, уважаемые восьмиклассники! Сегодня у нас с вами урок родной литературы. Тему вы видите на слайде. Давайте запишем тему сегодняшнего урока. Изучение произведения Павла Владимировича Засадинского «В метель и вьюгу». Запишите тему сегодняшнего урока. Цели нашего сегодняшнего урока – познакомиться с особенностями святочного рассказа. Это литературный жанр, относящийся к категории календарной литературы и характеризующийся определенной спецификой в сравнении с традиционным жанром рассказа. Также мы сегодня с вами займемся развитием навыков смыслового чтения. Будем извлекать информацию из прочитанного, ее интерпретировать и анализировать содержание некоторых художественных особенностей текста. Также вы будете давать самостоятельную оценку поступкам героев. Итак, что же нам известно о Павле Владимировиче Засадинском? Родился он в небогатой дворянской семье, закончил Вологодскую гимназию в 1863 году и отправился в Санкт-Петербург. Вот здесь на слайде вы видите дом Засадинского. Сейчас это музей, который называется «Мир забытых вещей». Этот дом является особой гордостью Вологды. После того, как Павел Владимирович прослушал курс лекций в Санкт-Петербургском университете, он становится народным и домашним учителем. И вот тут, впервые столкнувшись с жизнью деревенской и городской бедноты, Павел Владимирович проникся горячей любовью к тем, по его выражению, угрюмым людям, живущим впроголодь и впроголодь, для которых жизнь на белом свете представляется не веселее вечной каторги. Маленькие люди и их страдания – таково обычное содержание рассказов и повестей писателя. Кроме этого, Засадинский очень много писал и для детей. Сегодня мы с вами познакомимся с жанром рождественского рассказа в творчестве Павла Владимировича Засадинского. Итак, что же представляет из себя жанр рождественского рассказа? Это повествование, приуроченное к Рождеству Христову. В русской литературе появляется к 40-м годам XIX века. Рождественский рассказ говорит о христианских заповедях и добродетелях. Основателем жанра рождественского рассказа в масштабе всемирной литературы принято считать Чарльза Диккенса, который в 1843 году опубликовал рождественскую песнь в прозе о старом мрачном скряге Скрудже. Тот любит только свои деньги и не понимает радости людей, празднующих Рождество, но меняет свои взгляды после встречи с духами. 7 января. Рождество – это праздник рождения нового человека, надежды, души человека, его мечты. Это время, когда может произойти чудо. Рождественскую ночь именовали ночью младенцев, а Рождество – праздником детей. Ребенок радуется подаркам, доверчиво ожидает чуда. 6 января – рождественский сочельник у православных христиан, канун Рождества, называют также рождественским сочельником. Сочельник – это день, предшествующий Рождеству. Итак, запишите жанровые особенности рассказа, приуроченного к Рождеству.
Во-первых, действие происходит в канун праздника. Главный герой часто ребенок или человек, попавший в тяжелое, порой критическое положение, столкнувшийся с равнодушием и безразличием окружающих. Герой проходит через трудности, преодолеть которые помогает ему вмешательство высших сил, либо внезапная помощь милосердных людей. Нравственная христианская проблематика, милосердие и сочувствие свойственны рождественским рассказам. И, конечно, счастливый финал. В нем содержится мораль и назидательство, а именно в проповеди человечности, добра и любви. Суть рождественского рассказа проста. Если человек безгрешен, то его ждет награда и материальное благополучие. Далее мы переходим к чтению рассказа «В метель и в югу». Сам рассказ у вас приложен в домашнем задании. Итак, а далее, хоть и находимся мы с вами на дистанционном формате обучения, вспомним наш кабинет, 25-й кабинет. Первый ряд у окна, вариант у окна, второй вариант за ним, второй ряд, третий вариант, рядом с ним четвертый вариант, а третий ряд снова первый и второй вариант. Рассказ нужно прочитать весь. На чтение рассказа вам потребуется 15-20 минут. Далее вы будете отвечать на вопросы по вариантам, которые предоставлены у вас в видео. Первый вариант отвечает на вопросы по первой главе. Вы их видите. Второй вариант отвечает на вопросы по второй главе. Третий вариант по третьей и четвертый вариант по четвертой главе. Сейчас вы отправляетесь читать рассказ, а после того, как рассказ будет прочитан, отвечайте на вопросы. Вопросы первого варианта перед вами. Просмотрите их внимательно. Далее вы видите вопросы для второго варианта. Также вопросы для третьего варианта и для четвертого варианта. После внимательного чтения рассказа приступаем к ответам на вопросы. И, внимание, домашнее задание. Составить план истории жизни Маши. Знать содержание рассказа и ответить на вопросы, заданные на уроке. Всего доброго, спасибо за урок.